смотрите, в теле камина есть такие вот вентиляционные отверстия для циркуляции воздуха наверху и внизу. Здесь их не видно, потому что камень, разумеется, уже стоит, закрывает это отверстие. Вот. У клиента были куплены изначально металлические решетки, которые служили как накладками на камень. Но в итоге было принято решение от них избавиться, потому что они в первую очередь портили внешний вид самого изделия. Поэтому пришли к какому решению? Сделали в камне на местах вот этих вот вентиляционных отверстий вот такие прорези. Сделаны они под углом, то есть запил плюс-минус там 45 градусов, для того, чтобы, во-первых, через них не бил свет напрямую. То есть такой запил позволяет нам избежать засвета в этих пропилах. И отдельно, для того, чтобы воздух все-таки циркулировал правильно внутри камня, нами сделаны были вот такие вот необычные вещи. Такие вентиляционные карманы вот, с прокладками, которые будут прилегать к камню, вот, что позволит нам давать циркуляцию воздуха из помещения, соответственно, в камин. Сверху этот воздух у нас выходит, и в зону подсветки за камнем воздух этот не попадает. Такое интересное решение, которое позволяет избежать того, чтобы, скажем так, камин уродовать какими-то ненужными элементами из алюминия или железа. То есть камин остается полностью из камня, и на нем не присутствует никаких отдельных частей, которые будут бросаться в глаза, просто портить, скажем так, его эстетический вид.